Приветствую вас на моем канале. Сегодня буду рассказывать о таблетках шипучих АЦЦ Лонг. Действующее вещество ацетилцистеин 600 мг. АЦЦ Лонг – это муколитическое средство, которое разжижает мокроту и облегчает ее отделение. Описание. Круглые плоскоцилиндрические таблетки белого цвета с фаской и риской на одной стороне, с запахом ежевики. Возможно наличие слабого серного запаха. Показания к применению АЦЦ-600. Это острые хронические заболевания органов дыхания, связанные с образованием вязкого трудноотделяемого бронхиального секрета. Первое. Острый и хронический бронхит. Второе. Трахеит, ларинготрахеит. Третье. Пневмония, абсцессы легкого. Четвертое. Бронхиальная астма. Пятое. Хроническая обструктивная болезнь легких. Шестое. Муковисцидоз. Седьмое. Заболевание легких вследствие закупорки бронхов слизистой пробкой, воспаление среднего уха, средний отит, острый хронический синусит и риносинусит, облегчение отхождения секрета. Способ применения и дозы. Внутрь после еды. Таблетки шипучие следует растворять в 1 стакане воды. Таблетки следует принимать сразу после растворения. В исключительных случаях можно оставить готовый к применению раствор на 2 часа. Дополнительный прием жидкости усиливает муколитический эффект препарата. При кратковременных простудных заболеваниях длительность приема составляет 5-7 дней. При хроническом бронхите и муковисцидозе препарат следует принимать более длительное время для достижения профилактического эффекта. При отсутствии других назначений рекомендуется придерживаться следующих дозировок. Взрослые и дети старше 14 лет принимать по одной таблетке шипучей 1 раз в день, то есть по 600 мг. Противопоказания. Повышенная чувствительность к ацетилцистеину или другим компонентам препарата. Язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки в стадии обострения. Легочное кровотечение. Беременность и период лактации. Детский возраст до 14 лет для данной лекарственной формы. Дефицит лактазы, непереносимость лактозы. С осторожностью. Бронхиальная астма, обструктивный бронхит, печеночная и почечная недостаточность, заболевания надпочечников и артериальная гипертензия. Применение при беременности и в период грудного вскармливания. Данные по применению ацетилцистеина в период беременности и грудного вскармливания ограничены, поэтому применение препарата при беременности противопоказано. В случае необходимости применения препарата в период лактации следует решить вопрос о прекращении грудного вскармливания. Побочные действия. Нечасто. Аллергические реакции, головная боль, шум в ушах, тошнота, рвота, диарея, тахикардия. И в завершении моего видеоролика хочу сказать, что АЦЦ отлично облегчает выведение трудноотделяемой мокроты. Суточная доза 600 мг быстро справляется со своими функциями. Улучшение отхождения мокроты наступает даже после приема первой таблетки. АЦЦ незаменим при бронхитах и пневмониях. Этот препарат широко представлен в аптеках по доступной цене. АЦЦ нельзя применять в вечернее время и на ночь. Может приводить к застою легких. Не принимать совместно с другими противокашлевыми препаратами. Взаимодействие с другими лекарственными препаратами. Нужно помнить, что АЦЦ блокирует действие парацетамола, поэтому вместе их принимать нельзя. Активированный уголь способен снижать действие ацетилцистеина. Друзья, кому понравилось видео, поставьте лайк. Кто не подписан, подпишитесь на канал. И до новых встреч!